4 октября 2017 года. Вот Жирик взял на кораблик. 8 часов утра. А маленький желтый тестировочек взял. Сейчас буду доставать его. Порядка 2 килограммов, наверное. Вот такой жерех. Это, наверное, 1,5 кг. Вот такой твистерочек. Подрезал я его немного ножницами на крючок. Леску, плетенку для поводков использую, поэтому, в общем-то, она надежная, не рвется. Вот такой жерех попался. Правда, пришлось уменьшить количество поводков до 6, поскольку нагрузка большая на леску получается. Она начинает цеплять воду, тонуть. Вот там даже видно, что растения, водоросли цепляются. Такой вот жерех. Кому понравилось видео, ставьте лайки.